Сегодня Международный день признания людей с нетрадиционной сексуальной ориентацией. В эти минуты активисты движения проводят акцию поддержки на Малой Садовой улице. За ней наблюдает наш корреспондент Анастасия Давыдова. Сейчас она выходит на прямую связь со студией. Настя, здравствуй. Расскажи, как собравшиеся пытаются привлечь внимание к проблемам людей с нетрадиционной сексуальной ориентацией? Ну, посмотрите, вы можете видеть прямо за моей спиной как раз проходит одиночный пикет. И основное, чем его участники привлекают внимание, это пакет, который они надевают себе на голову. Этот пакет символизирует как раз-таки закрытость общества, которые говорят участники. Они говорят, что они в своей жизни, не заявляя своей сексуальной ориентации, скрывая ее, чувствуют вот себя как раз как будто в пакете, и это ограничивает их свободу и их какие-то права. Давайте я предлагаю подойти и спросить у самих участников пикета. Здравствуйте, скажите, пожалуйста, вот пакет на вашей голове, что он символизирует, почему вы надели его? Пакет – это символ закрытости. И ЛГБТ вынуждены всю жизнь молчать, не говорить о себе, о своих чувствах, скрывать своих партнеров, делая вид, что они просто друзья. Они не могут пройти вместе под руку, поцеловаться, рассказать своим друзьям и родным о том, что это они вместе, потому что боятся унижения, отвержения, от увольнения с работы, от физического насилия. Скажите, вот вы считаете, что подобного рода акции, они помогут действительно вот как-то, может быть, терпимее относиться к сексуальным меньшинствам? Да, я думаю, они помогут, потому что раньше меньшинства жили полностью закрытые, никто о них не знал, хотя ЛГБТ были знакомы почти у каждого человека, но никто об этом не знал, потому что сами ЛГБТ об этом молчали. И люди представляли ЛГБТ в виде каких-то ужасных монстров, аморальных, отталкивающих. Хотя на самом деле все ЛГБТ такие же люди, как и гетеросексуалы. Спасибо большое. Кроме пакетов, конечно, у всех участников пикета в руках плакаты с лозунгами. И кроме этого они раздают своеобразные, как они их называют, закрытки. Вот они сейчас, вот вы видите, вот они выглядят вот так, я так понимаю, это закрытки, да, которые вам выдали. Скажите, а вы их открывали уже? Что здесь написано? Давайте, вы можете нам показать? Посмотрите, то есть вот они выглядят как такие небольшие бумажечки, в которых как раз-таки изображен человек с пакетом, и они говорят о том, что... Да, вот давайте посмотрим, что тут написано. Здесь написано как раз-таки вот о международном дне камин-аута, я так понимаю, и о том, как важно представителям сексуальных меньшинств, спасибо, рассказать о себе и о своей ориентации. Но я хочу отметить, что далеко не все жители Петербурга поддерживают подобные акции. И предлагаю послушать мнение прохожих, которые как раз-таки видели вот эту акцию здесь, на Невском проспекте. Вы так открыто заявлять, конечно, если ты не традиционен, я считаю, что выставлять себя на показ это неприемлемо, и будут считать, этих людей просто будут считать в народе извращенцами. Но я хочу также отметить, что сама акция началась ровно в 4 часа и продлится еще примерно, наверное, минут 20. В ней участвует всего 4 человека, которые постоянно сменяют вот этот вот пост. И что очень важно, сотрудники полиции инструктируют каждого из них, так что закон о проведении пикетов здесь соблюдается. Коллеги? Спасибо. На прямой связи со студией с Малой Садовой улицы была наш корреспондент Анастасия Давыдова.